А вам стучит, ух ты, какая-то тайна. Что-то новенькое. Новая дорога, новая работа, новые отношения. Подруга какая-то, которая очень активная, деловая, стучит с предложением о празднике. Возможно, она пригласит вас отдохнуть в каком-то коллективе, и вам нужно быть человеком очень мудрым, показать свою силу. То есть вы можете набраться новой энергии благодаря общению с этим коллективом, с этими людьми. Вы выступаете для них в роли наставника, учителя. Возможно, будете чему-то их обучать. Возможно, будете делиться своей энергией, которой у вас очень много, будете заряжать их.